и ваше внимание, тренер команды «Гостей» Шаран Богданович. Владимир Богданович, Ваш комментарий по сегодняшнему матчу. Безусловно, мы очень рады, что победили лидера нашего первенства. Очень, скажем так, э -э рады этому и готовились очень тщательно к этой игре. Потому что мы знали, что команда действует на контратаках и за счет длинных передач за счет скоростных футболистов скрывает оборону соперника и реализация скажем так очень высокая у команды соперника поэтому мы сегодня построили игру так чтобы немножко играть скажем так ниже своим воротам чтобы эти забросы вначале не проходили ну к сожалению это одна единственная ошибка которая была когда реализовали сразу же футболисты Алчевска а так в целом игрой доволен доволен э, реализацией момента, потому что их было не особо много, но действительно ребята э, забивали те нужные моменты, когда нужно было забивать, скажем так. Поэтому мы с удовольствием уезжаем домой с, с, с хорошим настроением. Прошу вопрос, пожалуйста. Правда, ли,